Чтобы попасть в женскую сборную, каждой участнице пришлось пройти жесткий отбор. В команде оказались самые быстрые спортсменки. Честь архангельского телевидения на майской эстафете будут отстаивать журналисты, операторы, редакторы и режиссеры телекомпании. Уже много лет Архангельская городская телевидение является информационным спонсором майской эстафеты. В прошлом году мы посовещались и приняли решение, что мы вполне достойны того, чтобы потренировавшись участвовать в этом мероприятии. Раньше, когда я училась в школе, я тоже бегала, мы занимали первые места. Я думаю, что и сейчас тоже не надо отставать, да, вот от тех времен, как говорится, тоже обязательно заниматься спортом. Когда мне предложили поучаствовать в майской эстафете, я очень обрадовалась, потому что я всегда мечтала с детства участвовать в каких-нибудь быть серьезных соревнованиях и теперь мы очень активно готовимся и настроены только на победу в основном составе женской сборной архангельского телевидения по легкой атлетике 11 человек подготовку к главному старту весны спортсменки начали еще осенью и неспроста мы решили перенять успешный опыт девчонок 28 школы вы наверное знаете что они 17 лет подряд выигрывают майскую эстафету а секрет успеха их прост они начинают подготовку к этому забегу за полгода еще осенью, а не за 2-3 недели как другие команды. Каждая тренировка расписана до мелочей. Обязательно разминка, растяжка, беговые упражнения и задания на выносливость, а также отработка неизменного атрибута любой эстафеты, передачи палочки. Когда мы приходим на телевидение и нас всегда прежде всего учат держать микрофон, да так же как эстафетную палочку, вот так вот. То есть я думаю, что у нас все это получится. Ну и палочку передавать это очень важно на эстафете, потому что если ты ее неудачно передашь или что-то, где-то она выпадет понятно, да, что мы не, не будет у нас удачи. 50% успеха любой эстафеты – это хороший старт. В предварительных забегах ведущая архангельского телевидения Елена Матвеева показала абсолютно лучший результат. Поэтому именно ей тренеры команды доверили первый этап. Мне достался самый первый, самый ответственный этап, старт с площади профсоюзов и 580 метров дистанции. В общем, с этой цифрой 580 я засыпаю, я просыпаюсь, представляю, уже бегала этот самый первый этап. На последнем этапе побежит ведущая программы «Прогноз погоды» Наталья Фридман. В этой майской эстафете я побегу последний этап. Это самый ответственный участок дистанции. Надеюсь, мы победим. Обладательница самых длинных и стройных ног города на Двине, менеджер коммерческого отдела архангельского телевидения Евгения Рогачева побежит самый протяженный этап эстафеты от набережной Северной Двины до Троицкого проспекта. Мне достался пятый этап, самый длинный, он 610 метров. А, это самый ответственный этап, он проходит по, на, по набережной Северной Двины. А, я... Он очень сложный, я буду очень стараться, чтобы не подвести нашу команду. Тренирует сборную Архангельского телевидения известный в регионе наставник, мастер спорта по легкой атлетике Елена Зайцева. Именно от ее опыта и точных подсказок во многом зависит достижение заветной цели – первое место среди трудовых коллективов и абсолютно лучший результат забега. Мы пытаемся вести не только физическую подготовку, но и тактическую подготовку. Самые главные соперники – это у нас сборная команда. САФУ мы хотим в абсолютно первенстве победить. Так как там, ну там, конечно, кандидаты мастера, мастера спорта, но мы будем стараться, чтобы выиграть эту команду. Ну а кто же в итоге окажется первым на финише, мы узнаем совсем скоро. До старта 68-й легкоатлетической майской эстафеты остался ровно месяц. Заявки от спортивных коллективов принимаются в Управлении по физической культуре и спорту мэрии Архангельска до 24 апреля. Константин Рудаков, Александр Чалков, Светлана Михеевская. Автограф дня.